altes Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz, hoch als Herrscher, hoch als Weiser, steht in des Ruhmes Glanz. Liebe windet nur der Reiser, ihm zu ewig grünem Glanz. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Überblühende Gefilde reicht sein Zepter weit und breit. Säulen seines Throns sind milde, Widersinn und Redlichkeit. Und von seinem Wappenschilde strahlet die Gerechtigkeit. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Sich mit Tugenden zu schmücken, achtet der Sorgen wert. Nicht um Völker zu erdrücken, flammt in seiner Hand das Schwert. Sie zu siegen, zu beglücken, ist der Preis, den begehrt. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Er zerbrach der Knechtschaftbande, Gott zur Freiheit uns empor. Friede lebe deutscher Lande, deutscher Völker höchsten Flor. Und vernehme noch am Lande später ruft der Enkelchor. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Gott erhalte Franz den Kaiser, unseren guten Kaiser Franz. Ну там австрияцкий цемент сейчас вон чем лепше по меру и поглядим ближе. Плюс блин лепше нести цемент. Не знаю, пуститься мне так. Вот этот австро-венгерский цементаж, много ксижей, знаю почему они, это просто композиция, это братская могила или это как-то. И определенное подразделение, ясно, что тут тысячи и тысячи лежат. Поэтому это точно, можно сказать, братские могилы. Но с установленными или, так сказать, назвисками, это вопрос.
Сейчас мы еще продублируем это в фильме шорт. Вот такие вот, друзья, пироги. Ну, в общем, вот так вот. Посетили бы сюда же. И это все может идти по этой главной разъезд. Еще раз как бы зафиксируем. Ну вот видите, примерно вот это место. Моей Австро-Венгрии, вступившему с Германией в союз, лоскутной фрагментарной даме, не избежать суровых уз и принужденных полигамий, расклады внутренних противоречий чешско-венгерской толпой, так колят, так тебя калечат, и мир грозит тебе войной. Ни договором, ни реформам не удержать растленья дух, малогерманское движение чехословацкий режет слух. Твои Балканы закипают, грядет последняя война, Германия не отступает, ей Австрия твоя нужна. Твое немецкое начало, германский дух, не цыганва, не пешек стая расписная, ей молодость твоя важна. Ты сталась твердой рукою, не Габсбургов, рукой царя. Твое прощание с Москвою, твоя смертельная заря. Нет больше италийских пересудов, не до Венеции теперь. Ты раздираема кошмаром, национальность хочет чернь. Ты повод и, или попытка, затребовать, спросить сполна. И пулю в грудь тебе пускает младобоснийская шпана. Сойдись в порыве чужеродном, в союзе скверном и смешном, где тройка очень принужденно надежды тешит о другом. Sem demlim hayem, shel sem dolino, shel sem demlim hayem, shel sem dolino. Odkazem tam visi večka, a s njim jeho milo. Odkazem tam visi večka, a s njim jeho milo. Mila už je amen, konec lásky mý. Mila už je amen, konec lásky mý. Já teď musím narukovat k infanterii. Já teď musím narukovat k infanterii. La Dalmácie zamáskala je, la Dalmácie zamáskala je. Tu musela vybojovat infanterie, tu musela vybojovat infanterie. Infanteria, to je láska má. Infanteria, to je láska má. A musela bojovat za císaře pana. A musela bojovat za císaře pana. Za císaře pana a jeho rodinu. Za císaře pana a jeho rodinu. Museli jsme vybojovat Hercegovinu. Museli jsme vybojovat Hercegovinu. Hercegovina, Lautrovina, Hercegovina, Lautrovina, tu
infanteria. Humus elavi voiovat infanteria. На Боже на стране, Шнельцу кухани. На Боже на стране, Шнельцу кухани. А от страни со сховани Махометани. Hoch als Weiser steht in des Ruhmes Glanz. Когда я был очень невнимательно, конечно, но и уставший после такого лазания по лесу. Ну, добро, сейчас мы вот нашли таблицу и кое-что почитаем, потому что в интернете толком ничего не... Тут даже есть так по польскую, ангельскую и немецкую. Так вот тут написано маршруты войны. Маршрут Восточного фронта Первой мировой войны, которая проходит через Подкарпатскую область, позволяет исследовать часто и забывают следы Великой войны, которую современники считали, что хуже и ужаснее уже невозможно. Но они, как всегда, ошибались. То же самое говорят после Второй мировой. Мы увидим, как будет дальше. Война оставила много памятников в виде крепости Пшемыс, которую называют Верден Восточного фронта, остатки фортов плацдарма в Ярославе, единственный в бывшей Галиции сохранившаяся в первом сданном виде железнодорожная вышка под Ачеви возле Тринчи, тоннель на узкоколейной железной дороге Пшиворс-Динов, которая была построена только для блокировки линии в случае войны, раздутие, чтобы русские не могли использовать его для перевозки войск и грузов. В задней части крепости Перемышль, ансамбли казарм в городах, где находились гарнизоны Галиции, остатки полевых укреплений, еще сохранившиеся в лесу экспозицию, посвященную Великой мировой войне, имеет в основном Национальный музей Перемышльской земли. Пойдем. Исторический музей дворец в Дукле, краеведческий музей в Дембице, краеведческий музей в Ясли, музей пограничья в Любачеве, краеведческий музей в Жешове. Пойдем. Через территорию Подкарпатья 4 раза проходил военный фронт. Драматические события, связанные с обороной крепости Перемыш, боями в городах Бискида, Нижнего и попытками русских пробиться к Венгрии, Горлинская битва, битва Красна и Ясла, битва под реками Сами, Вислока за Дембицу, Ярослав и Любачу. На полях сражения погибли сотни тысяч воинов разных национальностей. Хорваты, чехи, немцы, русские, румыны, русины. Из Галиции, Буковины, сербы, словаки, словенцы, тирольцы, с Доломитовых Альп, венгры, итальянцы и поляки на службе в полках галицких пехоты, а эскадрона кавалерии, артиллерии, эскадрильи и другие подразделения. Их имена можно найти в таблицах военных кладбищ. Кладбище, которое было создано благодаря усилиям отдела военных захоронений, которые были созданы усилиями военных захоронений ЦИК, военный штаб в Кракове, созданный 11 марта 1915 года с целью памяти погибших в Западной Галиции. Эти кладбища расположены на склонах и вершинах гор, прекрасно интегрированный ландшафт и предгорьях Низкого, Бескида и Погорья, Ясла, Жижув. Проекты были разработаны известными архитекторами и художниками. Душан Юркович, Ханс Майер, Густав Росман, Йоган Риттер фон Щепковский, Майкл Риттер фон Матшеко, Гласнер, Йоган Ягер, и другие, мол, иные. Другие кладбища в районе Пшемысля и Сан-Росточи намного скромнее. Созданное отделение, занимающееся военными захоронениями,
не было в состоянии развивать свою деятельность в связи с распадом австро-венгерской монархии. На этом фоне выделяются кладбище Пшемысли, улица Пшемыслава, и в Засане улица Болеслава Храброго. Запомним там, пойдем на Засаня, на улицу Болеслава Храброго. Ну вот, дойчи, а там русское кладбище, 9000 все-таки похоронено. Ну и вот такие вот дела, друзья. Считали мы, даже тут еще сохранилось очень редко по-русски тлумачение. И, в общем-то, вам теперь понятно, как это абсурдно, и тот сам факт, что сотни тысяч людей были вымордованы, то сами понимаете, кое-кто, кое-где потирал свои грязные лапки.